И до чего же высокие дома? Сам черт не разберет, где здесь небо, где солнце, то ли пасмурно, то ли ясно, писал Габдулла Тукай о своем визите в Санкт-Петербург в апреле 1912 года. Из столицы поэт привез несколько вещей, которые мы сейчас можем видеть в литературном музее Габдуллы Тукая. В Петербург Тукай приехал по приглашению философа-богослова Мусы Бегиева. Здесь он встретился с представителями интеллигенции и учениками татарской школы Санкт-Петербурга. К поэту пришла делегация из 6 человек. Девочки подарили Тукаю цветы, а парни – оригинальную чернильницу с собакой. Видимо, они знали, что Тукай очень любил животных. Современники вспоминали, как он играл с собаками и кошками во дворе редакции казанской газеты «Эль-Ислах». Подарок ему очень понравился. Учителя и ученики попали в точку. Кабир Бакир, друг, журналист, современник Тукая, вспоминает об этом так. Когда Тукай взял в руки чернильницу, он стал играть с собачкой, но и при этом приговаривал своими любимыми строчками из поэмы «Сенной базар» или «Новая отрезанная голова». Кинулась следом вся собачья рать. Эй, хвосты кривые, разве вам догнать? Чернильницей поэт пользовался до конца жизни, после чего реликвия оказалась в семье Музафаровых. Композитор Мансур Музафаров по завещанию матери передал предмет в Институт языка и литературы, а в 1949 году тукаевская чернильница поступила в фонды Госмузея ТАССР. Из Санкт-Петербурга Тукай привез еще одну вещь, и она также связана с его служением литературе. Это стакан для письменных принадлежностей. Сейчас обе реликвии выставляются вместе в одной витрине в литературном музее Габдуллы Тукая.